о чем не жалею. Клэр, мой папа умер. Последнее желание твоего отца, чтобы ты взяла мать к себе. Я готова отдать тебе все деньги, что есть. Все, что он мне дал, зовет меня бежать. Добро пожаловать домой, Соланж. О, что там? Да, это детская. Теперь это моя комната. Я понимаю, что не знаю имени моей внучки. Ее имя — Херн. Еще одно растение у тебя растет? Нет! Раньше родители знали, что имена должны быть яркими. Как его звали? Я его не так хорошо знала. Тогда назови ее Болтон. Она думает, что Святой Дух овладевает ей и дает силу. Я не умею играть лицами. Привыкла. Ты расистка. Ты не понимаешь, что такое настоящая раса. Расскажешь мне? Я уже обидела тебя. Твоя мачеха буквально злая. Ох. Она сказала, что ты ее ненавидишь. Она хочет, чтобы ты думала, это я. Она хочет меня заменить. Я ее мать. О, нет, да, эй. Это мой дом. Оказаться с новорожденным и свекровью может свести с ума. Меня зовут Белинда. Белинда.